Ой, хороший. Хороший. Красивый. Да. Ты тоже выходи в саванну. Иди. Угу. Ну а сейчас мама Чоли придут сейчас. Ну и как всегда, Олег Алексеевич в саванне с совком, с веником. Проедем. Сегодня первый день без дождя. Завтра опять будет дождь. И мы проедем по саванне. Поубираем бумажки, мусор. Проведаем львов. Такая высокая трава, друзья, что вот хорошо. Ага, вон кто-то идет, и там увидели. Страшно. Увидели Олега Алексеевича львы. И начинают со всех уголков. Видите, как замаскировались хорошо. Здесь лежат открыто, но в такой высокой траве иногда их даже и не видно. Весь в любви перевернулся, чтобы можно было смотреть сюда, наблюдать этот лёг вот так вот. Если глаз, так сказать, не заточен на льва, то вообще можно не увидеть. Так раз, ага, голову поднял, скажи, где папа. И идет белая лица, идет тоже поближе, поближе со всех сторон. Начинают потихонечку, потихонечку сходиться, окружают. Очень много сегодня людей, друзья. День не жаркий. Как раз в такой день собирались к нам приехать известия, даже снимать передачу. Пошла, пошла, пошла вертихвостка. Залежался раз, расходился. Она пошла к другому белому льву. Сейчас, возможно, конкуренция. Нет. Молодой опустил голову, показал, что вижу, понимаю, не моя девчуля. Тут вышла личка, которую выпустили недавно. И кому-то нежданно повезло. Сразу нашла себя кавалера. Все такое, лежал. Не может быть. Сама пришла. Хвостом такая, феромоны свои раскидывает. Беги, беги, а то конкуренты придут. А она оставляет. Метит. А видишь, свезло так свезло. Лежал. И вдруг такое счастье, да, сама пришла. Мясо кинули. Приветствуют друг друга.
такой вальс львиц. Угу. Пойдем посмотрим, кто там. А ты потерял, только язык теперь высовываешь. О! Ты куда там спрятался? Щука! Щук! Иди сюда, скорей! Скорее иди сюда, Щук! Он увидел новую львицу. А этот уже все, повелся. А вдруг что получится? Говорит. Горошек отцвел синий. Сейчас боковые, скумбе. Ой, нет, нет, я не претендую. Хорош, хорош, хороший, хороший. Сказал, твоя, значит, твоя. Никто не претендует. А Чука скидал своих девчонок. Одну в этом, другую. О! Уже качается, и он так в ковыле. Красиво лежат. Все идет своим чередом в саванне. Люди, здравствуйте. Посетители смотрят на львов сверху, с мостов, без решеток. Львы живут своей обычной жизнью. Вот. И очень красивая саванна. Необычно красиво, необычайно. Чука, все хорошо. Да. Везде любовь в саванне. Под каждым кустом. Уже начинает скумбрия цвести, да? Заросли скумбрии крымской. А мы едем дальше.